Здравствуйте, ребята! Посмотрите, кто сегодня в гости к нам с вами пришел. Здравствуйте, ребятки! Узнали меня? Я Мишка Косолапый. Живу я в лесу и приглашаю вас сегодня ко мне домой. Ребят, ну что, отправимся вместе с Мишкой в лес? Тогда мы с вами поднимаемся со стульчиков своих и в путь отправляемся. Готовы? В путь отправимся, друзья. Медлить нам никак нельзя. В лес наш путь далекий, в лес наш путь нелегкий. Чтоб туда добраться, нужно нам размяться. По дорожке ты шагай, ножки выше поднимай, на носочках ты шагай, спинку ровно выпрямляй. Легко на носочках попрыгай по кочкам. Дальше весело шагай, маршируй, не отставай. Покружились, повертелись, и в лес мы с вами попали. Давайте мы с вами посмотрим. Так что же такое лес? Мишка, а ты внимательно слушай и вместе с ребятами смотри на картинки. Ребят, посмотрите, в лесу очень много деревьев, очень много кустарников и очень много у нас травы и цветов. И действительно, лес состоит как бы из этажей. Самый верхний этаж занимают деревья, они очень высокие. Чуть пониже, вторым этажом, это у нас кустарники, посмотрите. Они намного ниже деревьев. И самый нижний, самый последний этаж или ярус занимают цветы и трава. И вот сегодня я с вами хочу поговорить о деревьях. Что же такое дерево и из чего оно состоит? Ребят, давайте внимательно посмотрим с вами на эту картинку и рассмотрим, из каких же частей состоит дерево. Самая нижняя часть дерева, она практически нам не видна. Это корни. Как вы думаете, для чего нужны корни? Молодцы, ребят! По корням к дереву поступают вода и многие минеральные вещества. Дальше, высшая часть, это ствол. Он большой, толстый, растет в высоту и в ширину. Ствол – это опора дерева. По нему вверх и вниз поступают минеральные питательные вещества для дерева. Дальше ствол у нас делится на ветки. Сначала ветки покрупнее, и от них совсем маленькие, на которых держатся листья. Ребят, а как вы думаете, зачем листья у дерева? Да, ребят, листья поглощают углекислый газ и выделяют кислород, а кислород нам нужен для дыхания. С помощью кислорода мы с вами живем и дышим на нашей планете. Ребят, ствол, ветки и листья все вместе составляют крону дерева. Крона у деревьев бывает разной по форме. Она бывает более круглой, бывает вытянутой, овальной, как у березки, а бывает треугольной. Ребята, как и у вас, так и у дерева есть возраст. Мы можем определить его по срезу. Если дерево распилить и посмотреть на срез дерева, то мы увидим с вами кольца. Вот сколько колечек, столько и лет нашему дереву. Мишка, а давай теперь мы с тобой ребятам расскажем, какие же деревья встречаются у тебя в лесу. Согласен? Да, Ольга Константиновна, согласен. Давайте покажем и расскажем ребятам о тех деревьях, которые живут в лесу. Ребят, вы уже знаете, есть такое дерево – береза. Белый ствол с черными полосочками. Очень легко ее узнать, березку. У березки есть вот такие сережки. Еще одно дерево, которое встречается и в городе, и в парках, и не только в лесу, это дерево каштан. Посмотрите, какая раскидистая у него крона. И есть вот такие плоды коричневого цвета. А сверху они в колючей в такой находятся оболочке. Это каштан. Еще одно дерево, которое я хочу вам показать, это дерево дуб. У дуба очень толстый ствол, очень могущественное это дерево.
И на нем тоже есть свои плоды. Это желуди. Форма листочка у дуба вам тоже известна. Еще одно дерево, посмотрите, это клен. Его листочек напоминает раскрытую ладошку. И наверняка вы запускали семена клена, которые похожи на вертолетик и кружатся в воздухе. Это клен. Еще одно дерево, которое я вам хочу показать, это рябина. Посмотрите, ярко-красные грозди рябины легко узнаваемые. И ими любят лакомиться. Напомните, какие птички? Снегири. Совершенно верно. Ребят, на всех этих деревьях, на веточках растут листочки. И поэтому все эти деревья, дуб, береза, ясень, каштан, называются лиственные, потому что на веточках расположены листочки. Но не на всех деревьях есть листочки. Есть деревья, и сейчас мы с вами, с этими деревьями я вас познакомлю, у которых вместо листочек хвоинки, такие тоненькие иголочки. К таким деревьям относится сосна. Посмотрите, и плоды у нее шишки. Еще к хвойным деревьям относится кедр. Растет он в Сибири. Посмотрите, у него тоже длинные хвоинки и вот такие шишки. А в этих шишках очень вкусные орешки. Кедровые называются они. Ребят, к хвойным деревьям относится также ель. Посмотрите, иголочки у нее более короткие, чем у сосны и у кедра. И более вытянутая форма шишки. Еще одно дерево, которое тоже имеет хвоинки, это лиственница. Итак, лиственница, ель, кедр, сосна – это хвойные деревья, потому что вместо листочков у них хвоинки. Мы, наверное, с вами немножечко устали? Но тогда мы дружно встали, приготовили свои ладошки и немножко поиграем. Есть в лесу из бревен дом, есть окошко в доме том. Посмотрите в то окно, в доме тихо и темно. Я тихонько кулачком постучимся в этот дом. Выглянул какой-то зверь, гав сказал и запер дверь. Мы погромче кулачком постучимся в этот дом. Выглянул какой-то зверь, не сказал и запер дверь. Громко-громко кулачком постучимся в этот дом. Выглянул какой-то зверь, му сказал и запер дверь. Киска из окна глядит, мяу-мяу говорит. Хватит в домик наш стучать, дайте хоть чуть-чуть поспать. Ребят, мы с вами познакомились с самым верхним ярусом леса. Это деревья. Чуть пониже ярус занимают кустарники. Обратите внимание, одинаковые они с деревом или разные? Что у них отличается? Давайте внимательно рассмотрим. Если у дерева есть один большой толстый ствол, то у кустарника такого нет. От основания отходят сразу несколько тоненьких стволов, от которых вверх растут веточки. А теперь давайте познакомимся, какие же кустарники есть в лесу. Это, посмотрите внимательно, это куст малины. Да, вот такие ягодки, которыми любят лакомиться очень мишки. Правда, Мишутка? Да, я такой сластенок, очень люблю ягодки малины. Еще есть куст, который называется бузина. Тоже, посмотрите, красные ягодки у нее. Еще кустом растет калина.
Посмотрите, от основания сразу несколько стволов отходит, и они очень тоненькие. Куст у нас сирени, на которых расположены такие ярко-фиолетовые сиреневые цветочки. Куст сирени. Еще очень полезной ягодкой, которая растет на кусте под названием шиповник, являются ягодки шиповника. Очень много витамина С содержит. Куст черной и красной смородины. Самый верхний ярус леса – это деревья. Чуть пониже, мы теперь уже с вами знаем, это кустарники. И самый последний ярус, самый низкий, это цветы и травы. Их в лесу очень-очень много. Мы с вами, ребята, побеседовали о ярусах леса, деревьях, кустарниках, цветах и травах. И вот сейчас Мишутка приготовил вам игру. Правда, Мишутка? Да, ребята, я вам приготовил игру. Посмотрите, пожалуйста, на мольберт. Какие вы видите здесь деревья? Каштан, ель, клен, дуб, сосна. Есть деревья лиственные с листочками, а есть хвойные с хвоинками. И вот у меня есть листочки разные и еще и хвоинки. И я вам буду показывать, а вы будете определять, от какого дерева отлетел этот листочек. Готовы? Я думаю, Мишутка, что ребята готовы с тобой поиграть. Итак, первую картинку держи. С какого дерева отлетел этот листочек? Подскажите мне. Правильно, ребята, это дуб. Мишутка, давай я тебе помогу. Мы найдем дуб и прикрепим дубовый листочек к дубовому дереву. Следующую смотрите картинку внимательно. От какого дерева оторвался этот листочек? Этот листок напоминает нам раскрытую ладошку, и у него есть вертолетики, такие семена. Ай да молодцы, ребята, конечно, это клен. Ребята, вы большие молодцы. Мишутка, я тебе помогу. Мы находим клен и прикрепляем к нему листочек. А теперь, ребята, я вас попытаюсь запутать. Отгадайте, пожалуйста, с какого дерева упала эта шишка с хвоинками? Мишутка, а я немножко подскажу, ребятка. Обратите внимание, ребят, что хвоинки короткие, не длинные, и шишка вытянутой формы. Правильно, ребят, вы догадались, что это шишка и хвоинки с дерева ель. Находим ее и прикрепляем сюда. Молодцы, ребят. Ну что, Мишутка, есть у тебя еще? Да. А вот с какого дерева упал вот этот листочек, точно не отгадаете. Молодцы, ребята, это каштан. И плод коричневого цвета тоже каштан. Вот видишь, Мишутка, какие у нас ребятки молодцы. Так, и последняя картинка. Загадывай, Мишутка. Посмотрите внимательно и определите, какому дереву принадлежит вот эта шишка. Ай да умнички, конечно, длинные хвоинки, и это сосна. Давай, Мишутка, я помогу тебе. Итак, где у нас сосна? Вот она. Ребят, посмотрите. Ну-ка, Мишутка, посмотри внимательно. Все ребята сделали правильно? Да, ребята, вы большие молодцы. Ребята, вот вы побывали у меня дома, в моем лесу, и много нового интересного узнали.
Я очень рад, что я помог вам в этом деле. Да, Мишутка, спасибо большое тебе. Мы с ребятками сегодня узнали... Что, ребят? Правильно, мы с вами узнали, что лес состоит из ярусов или этажей. Самый высокий ярус – это... Молодцы, деревья. Чуть пониже – кустарники. И самый низкий у нас с вами ярус – это травы и цветы. Ребятки, вы большие молодцы.